ваш муж или ребенок храпит так, что трясутся стены, есть много причин храпа, но как минимум 2 можно решить с помощью остеопатических техник. Одной из причин храпа является вклинение решетчатой кости в лобную. Специалист по остеокоррекции раздвигает лобную, а решетчатую утапливает и освобождает. Есть еще одна техника, которая позволяет уменьшить храп. Это балансировка сошняка. Специалист находит сошник через рот, через нос балансирует, подтягивает. И этими техниками мы поможем вам избавиться от храпа. Приходите к нам на бесплатную консультацию, чтобы узнать, как избавиться от храпа, вернуть спокойный сон, разобраться в причинах и получить рекомендации.